Мы немного упустили эту новость, но вот исправляемся. Давайте быстренько пробежимся по списку того, что уже было анонсировано. Разработчики могут разрабатывать, но это не точно, намерены начать выпускать первые процессоры по 3 нанометра. И тут вы скажете, так это же делает Project Loom. Это невероятное разнообразие. Давненько у нас не было апдейтов про успехи соседей в сфере высокой IT. То серьезных обновлений придется ждать еще 3 года. Чем же таким нас этот релиз должен удивить? Воу-воу-воу! Всем привет! Это Леша, это Мышка, а вместе все это MJC News, формат, где мы расскажем вам все самые интересные новости из мира Java и не только. Коротко, ясно и доступно. Берите чай и печеньки, мы начинаем. Adopt OpenJDK и Alibaba анонсировали, что теперь сборки Dragonwell будут собираться, тестироваться и распространяться с помощью инфраструктуры Adopt OpenJDK, что означает, что вскоре скачать билды можно будет через сайт Adopt OpenJDK. Alibaba или Alibaba. Ох, напихают мне в комментах, если неправильно сказал. Dragonwell — это развитие OpenJDK компанией Alibaba. Данная сборка содержит некоторые крутые штуки, которые, как утверждает компания, подходят для e-commerce, финансовых и приложений в сфере логистики. В 2019 году Dragonwell стала open source, то есть ее можно свободно использовать, однако точных сроков поддержки Alibaba не озвучивают. Из интересных фишек Dragonwell можно упомянуть G-Warmup. Это инструмент, который пытается ускорить процесс разогрева приложений и состоит из двух фаз — предзапуск и обычный запуск. В первом запуске обнаруживаются ход-методы, которые впоследствии, во время выполнения обычного запуска, компилируются нативно вместо запуска через интерпретатор. Это приводит к тому, что время прогрева приложения значительно сокращается и производительность достигает пикового значения быстрее, ну или совсем сразу. Другой фишкой Dragonwell является Wisp2 или Wisp2, специальная имплементация thread, которая поддерживает корутины. Wisp2 мапит Java-потоки на корутины вместо привычных потоков ядра. Производительность приложения потенциально может быть улучшена, но это не точно, за счет того, что корутины могут эффективно запускаться на малом количестве ядер. И тут вы скажете, так это же делает Project Loom. Основная идея и разница от Project Loom в том, что Wisp2 работает прямо из коробки и включается всего через парочку Java-аргументов. Вообще, Alibaba активно пытается протолкнуть эти фичи в основной билд OpenJDK, и на каждую фичу заведен свой джеб, но они все еще в драфтовом состоянии. Так что выбор за вами. Возможно, именно вы будете первым, кто попробует этот функционал и выскажет свое мнение. Если вы уже, то поделитесь своим опытом в комментариях. Кому-кому, а Netflix ковид точно пришелся на руку. Закрытие кинотеатров дало просто невероятный пинок развитию стриминговых платформ, и компания прибавила аж 37 миллионов подписчиков. В том числе и выросла выручка компании на пользователя, которая составляет теперь $11,2. Годовая выручка при этом теперь $25 миллионов. И это сильно больше, чем годом ранее, аж на 24 процентных пункта. На следующий год планы не такие амбициозные, но рост все равно планируется в районе 6 миллионов человек. Самым популярным был признан сериал «Корона», и его просмотрели аж 100 миллионов человек. Невероятно. Сервис доступен в том числе и в Беларуси, правда, не по демократическим для нашей страны ценам. Есть ли среди наших зрителей подписчики Netflix? Если да, то ставьте лайк и пишите в комментарии, какой ваш любимый сериал. GraalVM теперь официально поддерживает язык COBOL. Возможность мультиязыкового программирования — основная цель GraalVM. Таким образом, разработчики могут разрабатывать продукт, компилируя его нативно и соединяя его при этом с библиотекой, написанной на другом языке, которая приносит какую-то пользу, однако довольно сложна, чтобы тратить ресурсы на перенос ее логики в основной код. Такая возможность позволит современным разработчикам без навыков COBOL использовать и поддерживать Legacy Soft, написанный на COBOL. Интересно здесь то, что по исследованиям IBM каждый год на пенсию уходит примерно 10% всех COBOL-разработчиков, а их возраст составляет в среднем 58 лет. Также напомним, что кроме COBOL, GraalVM уже поддерживает такие языки, как JavaScript, Python, R, Ruby и WebAssembly. Компания TSMC, которая известна тем, что выпускает процессоры для Apple, Intel и многих других компаний, объявила, что осваивает уже 3-нанометровый процесс по производству процессоров. Напомним, что не так давно вышел первый процессор по техпроцессу в 5 нанометров, а в этом году уже намерены начать выпускать первые процессоры по 3 нанометра. Так что такая прыть от TSMC только радует. Для того, чтобы осуществить задуманное, компания осваивает инвестиции в размере около 20 миллиардов и планирует их увеличить до 30. Будем ждать свежие процессоры, которые при более высокой производительности смогут обеспечить еще большую эффективность. Будущее по-прежнему происходит, пусть и не такими быстрыми темпами. Уже скоро
А именно в марте этого года ожидается релиз Java 16. Давайте быстренько пробежимся по списку того, что уже было анонсировано. Начнем с процедурных обновлений. Их мы выделили всего лишь 2. Как мы уже говорили в прошлых новостях, Java переезжает на Git с Mercurial. Вместе с этим кодовая база переносится в GitHub. Ну и второе, включение C++ 14 фичи в исходный код JDK. Вплоть до JDK 11 плюсовые исходники писались по стандарту C++ 98. С 11 версии стандарт обновили на более новую версию C++, но новые фичи не использовались. Теперь же наконец определились с тем, что и где можно использовать. Дальше у нас идут новые API и инструменты. Из них Vector API — это работа с векторными операциями, Foreign Linker API, Foreign Memory Access API — это возможность для Java быстро и эффективно работать с внешней памятью за пределами хипа. Кстати, это часть Project Panama, про который вы найдете больше информации в описании. Unix Domain Socket Channels, Packaging Tool и многое другое. Кроме того, обещают минорное улучшение виртуальной машины. Из них можно выделить Elastic Metaspace — это улучшение работы метаспейса в том плане, что теперь можно будет возвращать неиспользуемую память обратно операционной системе, и улучшение скорости работы ZGC. Далее следует следующая итерация Project Ember, а именно Pattern Matching для инстансов. Это фича, которая была в превью в 14 и в 15 версии, а в 16 она уже должна стать официально частью языка. Также это Records. Эта фича уже готова к финальному релизу. И второе превью для Sealed классов. Напомню, Java 16 — это не LTS-версия, и потому вряд ли найдет широкое распространение. А вот 17-я версия как раз заявлена быть LTS, и релиз запланирован на сентябрь 2021 года. Oracle очень осторожно добавляет серьезные изменения и старается прогонять хотя бы один раунд превью перед финальным внедрением. Следовательно, такие большие проекты, как Project Valhalla или Project Loom, которые все еще не готовы для превью, вряд ли будут добавлены в 16-ю версию, которая ожидается к марту. По всей видимости, эти изменения не будут релизнуты и в 17-й версии. Выходит, что 17-я версия принесет не так много апдейтов. Учитывая, что команды неохотно используют не LTS-версии, может оказаться, что серьезных обновлений придется ждать еще 3 года. И раз апдейтов мало, то и, вероятно, миграция будет неохотно происходить. Но, например, Oracle может задуматься об exceptional кейсе. Перенести LTS-релиз 17, например, на 19-ю версию, которая релизнется в 2022 году. Тогда это даст дополнительное время на завершение 4 крупных работ: Project Valhalla, Loom, Panama и Ember. Мы немного упустили эту новость, но вот исправляемся. К концу прошлого года появилась информация, что Maven готовится к крупному обновлению до 4-й версии. Главный вопрос в том, чем же таким нас этот релиз должен удивить. Давайте рассмотрим несколько анонсированных фичей. Первый апдейт связан с переработкой реактора, механизм в Maven, который занимается обработкой мультимодульности. Реактор появился в 3-й версии Maven и принес существенное улучшение в работу с мультимодульностью. Решение о внедрении данного улучшения было принято ввиду того, что по последнему опросу пользователей Maven 75% работают с многомодульными проектами. Следующее улучшение касается warning-логов. Зачастую разработчики инструментов ими подсвечивают места, которые нужно поправить, но при этом само выполнение билда не прерывается. В 4-й версии Maven добавили флаг Fail on Severity, который позволяет нам настроить, на каком уровне лога Maven остановит сборку. Таким образом, вы должны будете исправить данные ворнинги сразу же. На самом деле, изменений было очень много. Если вы планируете мигрироваться на Maven 4, то переходите в описание и читайте про все изменения. Как оказалось, количество доступных в 2020 году языков программирования достигло 700. Это невероятное разнообразие, и портал DAZN опубликовал свою подборку самых многообещающих языков на 2021 год. Давайте посмотрим, где там Java. На первом месте у нас Python. В основном язык хвалят за простоту, используемость в огромном количестве доменов, в основном Big Data и искусственный интеллект, а также наличие первоклассных библиотек и фреймворков для решения различных задач. Дальше у нас идет R. Есть те, кто ни разу не слышал про такой язык. Язык позиционирует себя как инструмент для работы в сфере машинного обучения. Сам он является open source, и на нем существует достаточно большое количество библиотек, облегчающих задачи ML-специалистам. 3-е место. На нем JavaScript. Тут ежу понятно, крайне популярный язык программирования, который используется почти везде. Причем его применение на бэкэнде растет в геометрической прогрессии в последнее время. Ну что ж, поживем и увидим, куда что вырастет. 4-е место и... Java. Ну, тут комментарии излишни. Надеемся, что язык продолжит активно развиваться. Write once, run everywhere, 3 billion devices run Java, и вот это все. Ну, вы знаете. Блин, 4-е место, как так-то?
PHP на пятом месте. Начинался как язык для домашних страничек, перерос в один из самых популярнейших языков. Старичок держится еще молодцом, и множество компаний используют фреймворки и продукты, которые до сих пор живут на PHP. Кроме этого, пожалуй, добавить здесь нечего. На шестом месте у нас C-Sharp. Тут тоже все достаточно просто, поскольку язык является основным в .NET-платформе, которая объединяет невероятное множество продуктов от Microsoft. Кроме того, это Game Development на движке Unity. Старичок C++ идет дальше. Олдовый язык, который еще долго будет с нами. Используется вообще везде, где только можно, когда важна эффективность и производительность. Что-что, а C++ наверняка переживет нас с вами. Scala на восьмом месте, что немного удивительно. Язык, который работает на виртуальной машине Java и предназначался, чтобы решать некоторые проблемы языка. Данный язык достаточно сложный. Есть проблемы с бинарной совместимостью. Также есть проблемы с толковыми специалистами. Так что будьте аккуратны. Swift на девятом месте. И тут тоже должно быть все примерно понятно. Популярность языка растет вместе с популярностью iOS. Несмотря на то, что распространение получают кроссплатформенные фреймворки вроде Flutter или React Native, Swift все равно решает в нативных приложениях, которых все еще большое множество. Ну и замыкает десятку Kotlin. Впечатляющая история развития этого молодого языка, который стал де-факто стандартом для разработки Android-приложений. Тут стоит только отреспектовать JetBrains за создание удобного языка, который продолжает развиваться и вбирать в себе лучшие фичи. Популярнейшему тулу для Java разработки JetBrains IntelliJ IDEA стукнуло 20 лет. Это просто невероятно, если вспомнить, насколько была длинная и интересная история у продукта. Чтобы отпраздновать этот важный майлстоун, JetBrains организует бесплатную онлайн-конференцию IntelliJ IDEA Conf. Конференция пройдет 25 и 26 февраля и будет содержать доклады от создателей IntelliJ IDEA, которые откроют нам неизвестные до этого вещи о внутреннем устройстве IDE. Кроме этого, планируются сессии, направленные на увеличение нашей производительности и эффективности в работе. Конференция абсолютно бесплатная, так что регистрируйтесь и присоединяйтесь к участию. Ссылочка будет в описании. Давненько у нас не было апдейтов про успехи соседей в сфере высокой IT. Так, КамАЗ запланировал релиз собственного электрокара под названием Кама-1. И появились некоторые подробности. Коммерческое производство этого чудесного агрегата планируют начать в 2023-2024 годах, а в следующем уже будет доводка и сертификация. Первоначально Кама была представлена еще в декабре прошлого года. Имеет длину всего 3,4 метра. Запас хода обещают в районе 250 километров, а отдача двигателя может достигать 218 лошадиных сил. Обычная зарядка будет длиться 6 часов. Fast Charge всего каких-то 2,5. Как тебе такое, Илон Маск? На этом амбициозный автозавод останавливаться не планирует и намерен выпустить на базе Камы легкий коммерческий автомобиль. Будем внимательно следить за развитием конкурента Nissan Leaf. Или есть еще более меньшие электроавтомобили? Этой новостью, надеемся, завершим цикл про злосчастный Boeing 737 MAX. Если вы не знаете, новые 737 были забанены после того, как несколько самолетов упало из-за неверной работы софта по стабилизации самолета. Прошло уже больше 20 месяцев, и, наконец, American Airlines организовала первый коммерческий рейс на новом самолете, где, как ожидается, все неполадки и проблемы были устранены. Рейс был из Майами в Нью-Йорк и прошел в штатном режиме. Трудно поверить, но уже прошло больше 2 лет с тех инцидентов, когда проблемы с самолетом заставили посадить весь флот этих самолетов. Ну что ж, это все новости на сегодня. Надеюсь, вам было интересно. Ставь лайк, если понял, зачем мне мышка. Ну а мы на этом будем прощаться. Все, обнял всех, приподнял. До новых встреч.